Ну вот, Финский залив, поселок Ушково. Это уже идет после Зеленогорска. Как вы видите, тут уже малолюдно люди пляжи. Потому что большинство выходит там. А тут еще можно или на автобусе добраться, или на электричке до Ушкова. Ну и пройтись пешком сюда. Тоже как вариант. Ну и на машине можно. Имейте в виду, петербуржцы. Вот там еще продолжается этот курортный район до Приветненского. Приветненское это уже Ленинградская область, Выборгского района начинается. А последний, ну, можно сказать так, поселок курортного района Петербурга, это Смолечково, вот по Приморскому шоссе. Ну и там, понятно, Выборг, уже Приморск, Финляндия, Швеция. Ну а там Петербург. А там впереди Сосновый Бор, Большая Жора, Лебяжий. А там Кронштадт.